Всем приветушки, ребята! Сегодня с вами я, Джус Монк, и я покажу работающий камин для дома. С ним можно поэкспериментировать с разной задержкой, с разными размерами. Ну, я сделал как бы 2 на 2 блока, ну, 2 блока. Камин маленький. Вот. Жмем этот рычаг. Все работает, загорается и камин горит. Нажимаем снова этот рычаг. Все выключается, камин погас. Вот как он выглядит сбоку. Это малозатратный камин. Мы с друзьями вчера гулялись на сервере у друга. Делать нечего были, вот придумали. Ну что, чтобы его сделать, понадобится любой блок. Да, абсолютно, снова. Кроме льда, потому что камин растопит его вообще. В нашем случае я возьму объездной песчаник с мордочкой крипера, мне нравится. Рычаг. Это стекло не обязательно. Нам понадобится все. Редстоун принадлежности. Это красная пыль и всего лишь репитер. И из этого еще нам понадобится розатчик. Все, что надо. А, еще липкий поршень, точно. И, конечно же, адский камень. Так. Чтобы зарядить этот, камин, не обязательно сусывать огненные шарики. Точнее, фаерболы. Можно просто засунуть туда зажигалку. Где она? Ну, короче, вы суть, наверное, поняли. Просто зажигалку можно засунуть, да и все. Так. Ну, сейчас я попробую сделать размер нашего камина чуть побольше. Например, уже 4 блока. Ставим 4 поршня. Не, в эту сторону 4. И на них лепим 4 этих адских камня. За ними ставим 5 камней. И сколько тут? 6. Ну, чтобы выпирали по бокам. И делаем вот так вот. Вперед ставим 3 блока. На эти блоки вешаем по одному раздатчику. И вот тут вот заделываем вот так вот. Потому что будет высовываться камин и зажигаться. Сзади него проводим редстоун. Обязательно редстоун, потому что не заработает, не загорится. И в эту сторону проводим репитер. Тут без задержки, тут по-любому. Ну, можно с задержкой, можно без задержки. Как вам угодно будет. И проводим сюда вот так вот 2 блока. И эта вот часть будет отвечать за включение и выключение нашего механизма. И все такое, так и тому подобное. Или в другую сторону не ставить, я не помню. Короче, проведу тут редстоун, и все. Сейчас подумаю, сюда или сюда. Ну, давайте поставим сюда. Да 2, все, хватит 2. И поставим на задержку 4. Ну, тут вам можно ставить без этой задержки, это тупо так, для задержки. И что ж, вроде все. Работает, сейчас проверим. А, я забыл засунуть огненные шары. Ну, сейчас я проверю вот зажигалкой только где она. А, точно, наверное, в инструментах. Возьмем 2 огненного. Засовываем сюда. Один сюда. Другой сюда. И вроде он не будет зажигаться, как я понял. Он не зажжется просто. Ну что ж. Да, оно не зажжется. Тогда, если у вас будет фаербол, и вам их не жалко, засуньте сюда фаербол. Спрей с фаербол. Сюда и сюда. Все, жмем рычаг. Все равно что не так. Ну да, все-таки он будет работать только 2 на 2. Не, можно вот сюда вот поставить, конечно. Ну, давайте попробуем сюда вот поставим раздатчики. И полустака разделим сюда и сюда. Ну тогда придется нам решетку использовать. Решетку. И чтобы она в нас не полетела, мы не загорелись и не умерли. Используем решетку. Такой. Ну, жмем. Так, понятненько, эти что-то не заработали. Тогда поставим сюда вот так вот репитер в эту сторону. Или к нему. Вот так вот, к нему. К нему вот так 2 репитера. И соединим их редстоуном. Так, сюда блоки. Сюда. Вот так вот, чтобы они питали
Да, вот, все работает. Стоп, а ты что не зажегся? Так, сейчас, стоп. Все выключилось, вот смотрите. Да, все работает, вот так вот. Можно вот так вот сделать, это будет 4 блока. Если 5 и 6, все равно ставьте вот сюда вот по 2. Ох, сколько криперов. Ну, чтобы это заделать, просто берем вот так вот и заделаем всю лицевую часть. Думаю, заделать это легко, и просто думаю, вы сами сможете это сделать. Все. Вот камин готовый. Мы, наверное, будем с друзьями делать механический дом. Я не знаю. Да. Будет красивый механический дом, если мы его построим. Надеюсь. И всем спасибо за просмотр этого красивенького, удобненького, малозатратного камина. Подписывайтесь на канал, не жалейте больших пальцев. Не жалейте комментарии, не жалейте свои руки. Пишите как можно больше. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.